у кого суппорта стучат, вот бюджетное решение, так сказать. Покупайте всего лишь двухсторонний скотч, клейкую ленту с такой маркировкой, это для высоких температур. И наносим на переднюю часть колодки. Это получается у нас, вот она. Снимаем защитную пленку, обязательно зачищаем колодку и все. Сюда можно не наносить на колодку, которая будет крепиться с этой стороны. Нужно только с этой стороны, потому что звук издает вот это место. Здесь колодка, только тут. И все. В идеале вообще менять не суппорт, а скобу вместе с направляющим. Но это нынче дорого, поэтому вот как-то так.